Приветствую всех любителей кроликов. Сегодня хочу вам рассказать одну историю, которая произошла в моем хозяйстве. Мой кролик в течение недели сбросил 500 граммов, полкилограмма. Ну а я в свою очередь чуть не потерял хорошего племенного кролика. Также я вам расскажу, по какой причине это произошло и что я сделал, чтобы остановить этот процесс. Ну а вы в свою очередь не забывайте подписываться на канал и ставить лайк. Все, погнали! Вот он, этот кролик, тот самый, который сбросил 500 килограммов. Ну, начну сначала, что ничего не предвещало никакой беды. Все шло у меня в штатном режиме. Кормление, поение. Я кормлю раз в день. Вот. И прихожу, насыпаю, ухожу. Ну, как бы все в порядке. А тут один раз я вечером прихожу кормить. Ну, обычно, когда ты ходишь, кормишь, да, каждый день, ты уже видишь, сколько съедают кролики, да. Ну, за много лет, сколько я занимаюсь кроликами, я уже их изучил, именно тех особей, которые есть у меня. Вот, и я прихожу в один прекрасный вечер, насыпать ему вот этому вот негодяю корм, а у него не пустая кормушка, ну, там, ну, на дне. Как бы, ну, не доел, ну и ладно. На следующий день я прихожу, у него уже остается чуть больше. И так продолжалось в течение, ну, 3-4 дней, наверное, я вот точно не помню. Вечером, опять же, я прихожу кормить, а у него кормушка полная. То есть он даже не притронулся с вечера. Ну, я днем заходил, но он не ест. Ну, не хочет, наверное, как бы. Выпустил его, вот как сейчас, погулять, но активный, шевелится, как бы. Какие к нему могут быть претензии? Вот. Дал я ему немного осины, морковки. И он тоже так вот нехотя, ну, поел ее маленько. Это меня уже насторожило. Ну, думаю, ладно, подожду еще день, другой, потом надо что-то думать. Вот. На следующий день я опять к нему прихожу. Иди гуляй, иди, орел. На следующий день я к нему прихожу. Опять же, кормушка полная, морковка чуть-чуть поеденная и осинки чуть-чуть. И тут я уже начал забивать тревогу. Я вытащил кролика, я его осмотрел, ушки посмотрел на наличие ушного клеща, посмотрел лапки на наличие пододерматита. Ну, в общем, целиком я его прокрутил, провертел, просмотрел, но визуально ничего нету. Но кролик не активный, ну, в смысле, кролик, да, не ест, это уже о чем-то говорит. Ну, я говорю, я просмотрел, и все вроде в порядке. Ну, быть такого не может, кролик не ест, и у него все в порядке. И самое... Безысходность наступает, да, когда ты видишь, что кролику плохо, но ты не знаешь, что сделать, чтобы ему было хорошо. Визуально ничего нет. Был бы там ушной клещ, можно было прокапать. Был бы там сопли, например, да, можно было пропоить. Но у него ничего нету, и он не ест. И ты не знаешь, что делать. Вот это самое обидная, можно таки сказать, да, безысходная ситуация, когда ты не знаешь, что делать, и все, где-то глубоко я уже стал с ним прощаться. Ну, потому что я не знаю, что делать. Вот. Мы подключили антибиотики, байтрил, если я не ошибаюсь. Я ему уже сменил корм. Я думал, может быть, корм ему не пошел. Мы взяли недавно новый корм на пробу, нам посоветовали в магазине, взяли. Ну, скажу, полная ерунда. Практически все мои кролики отказались от этого корма. Я думаю, может, и он то же самое. Я ему сменил уже корм на овес. Да, как бы, и он и к овсу не притронулся. То есть, вообще непонятная была ситуация. Мы его витаминами фоспринилом, гамовитом прокололи. Проходит 2 дня, результата нету. Но мы ему периодически и осинку давали, и морковку давали. Вот. Но он ее потихоньку ел. И это уже было хорошо, что он хоть что-то, но ест. То есть не просто сидит. Хоть осинку, морковку, но он это ест. Я выгреб у него полностью корм. Вот. Ну, думали, все, уже подождем еще день, 2, 3, если ничего хорошего не произойдет с ним, ну, соответственно, ну, надо убирать, ну, а что делать? Вот. И тут я вспомнил одну историю, которая произошла с нами, тоже с кроликом, только кролик к нам приехал покупной, и он тоже где-то неделю поел, и потом просто резко отказался, ну, вообще просто не ест, вот.
А мы как раз в это время делали профилактику кокцидиоза, глистогонили, прививали. И он попал как раз под то, чтобы его проглистогонить. Мы его проглистогонили. И что вы думаете? Кролик через день, ну, на следующий даже вечер он стал потихоньку есть. И я вспомнил эту ситуацию. Я супруге говорю, давай его пропоим, проглистогоним. Если результата не будет, ну все, у меня уже руки опустятся, да, я уже не знаю, что делать, придется убирать. Ну вот, набрали мы глистогонное средство, есть Альвец суспензия, есть Альбент в таблетках, но у нас Альвец суспензия как бы более-менее удобно. Вот, пропоили, и о чудо, ну как вы уже догадались, да, кролик уже на следующий вечер, или может быть на следующий день, я ему насыпал, и он стал есть. Вы понимаете, он стал есть, я его стал кормить просто как на убой, и морковка пошла. И осина пошла, и он это все сметал. Потом потихоньку корм, чтобы не резко полную кормушку, чтобы он не наелся, и чтобы с ним ничего уже потом не случилось. И все, что я ему накладывал, он все съедал. И все, это меня очень радовало. Сейчас кролик очень активный, он уже набрал в весе, но заставил нас понервничать, я вам скажу. И вот смотрите, да, казалось бы, глисты. Но мы, получается, в сентябре всех кокцидиозили, глистогонили, прививали, и он был не исключением, он также проглистогонен был, но, видимо, с сеном, с соломой, может быть, еще с чем-то. Он вот эту глистов этих подцепил, скорее всего, и они, видимо, там активизировались, и он перестал есть. Но вот мы сделали профилактику повторную, и все обошлось. Вот. Поэтому тем людям хочу сказать, кто не использует данные профилактики, я бы вам советовал использовать. Если вдруг в вашем хозяйстве случится такое, что взрослый кролик, либо подросток перестают резко есть, это уже говорит о том, что почему бы не попробовать проглистогонить, возможно, это и поможет. Ну а тем, кто глистогонит, также хочу сказать, что если также кролик отказывается от еды, пожалуйста, проглистогоньте еще раз, лишним не будет. Вот. Ну, казалось бы, да, что сложная ситуация, ну, а все оказалось очень банально и просто. Это глисты, и у нас все хорошо, как я уже сказал, кролик довольный, он уже он уже самку ему подавай, я вам так скажу. Ну, я рад, что эта история закончилась позитивно, положительно. Я не потерял своего племенного кролика. Он очень хороший, он очень активный. От него много крольчат мы получили. Как я уже сказал, что я рад, что у нас все хорошо закончилось. Ну, вы тоже, в свою очередь, уважаемые подписчики, зрители моего канала, просто гости. Ходите, наблюдайте за кроликами, ведь это очень важно, когда вы ходите, кормите кроликов, и каждый день вы их видите, вы уже можете понять их настрой и здоровье, можно так сказать, да, когда вы ежедневно ходите, кормите, и как-то в один день приходите, и что-то с ним уже не так, не столько съел, да, вот как я заметил, что он начал есть не столько, сколько обычно. Ну и начинаете уже впоследствии принимать меры. Ну, на этом я, наверное, буду свой обзорчик заканчивать. Пора кролику самочку. Мы уже выздоровели, поэтому подписываемся на канал, ставим лайк, если вам понравилось это видео. Ну а мы со своим питомцем пойдем в клеточку. Пока-пока.